Это да вот не киборги, эти. А а я... Они собираются бегать. <реклама> О. <реклама> О. О! 93 е привет. Привет, конечно. <реклама> О, капеллан наш. Я хочу в первую очередь я хочу всех поприветствовать всех капиланов, которые уже были и которые только хотят начать заниматься этим служением. Я просто хочу сказать на самом деле искренне, что я очень рад, что я я здесь в этом в этом батальоне и то, что я вот был там. Это на самом то деле это вся слава Божья и я понимаю, что ничего без Бога не не, не проходит, знаете, то есть как бы и в том, что там произошло, и то, что произошло в жизнях ребят, насколько это было подкрепление, это подтверждалось в каждом дне, что насколько они нуждаются в этом Слове Божьем, насколько они нуждаются в этом подкреплении, насколько они нуждаются в этих молитвах. И я вам хочу сказать, на самом-то деле, там как нигде ты переживаешь Бога, там просто смерть, она очень рядом гуляет, и я понимаю, что люди, которые и понимал, и я, понимал, и я говорил об этом ребятам, что я точно так же могу умереть вместе с ними, мы сделаем гораздо больше, если будет нас еще больше. Как мне командир сказал, что на самом-то деле мы даже не знаем, что бы было вообще без Бога. То есть настолько они, они понимали, что они, они даже где-то сами уже искали, они где-то сами даже говорили, давай будем молиться, давай мы, будем, мы, мы готовы верить. И это так еще сильно меня подстегивало, еще сильно меня ободряло о том, что на самом деле люди, они очень сильно там жаждут Бога. Вот, сказал один боец, он говорит, я на самом-то деле, я понимаю, что тебе от нас ничего чего не надо, и я готов слушать то, что говорит это слово. Так что пусть Бог благословит каждого капилана, каждого, кто хочет служить в этом служении, каждого, кто кто начинал это, пусть Бог благословит. Спасибо вам большое за ваши молитвы, за вашу поддержку. Аминь.

знаешь, разве ты не слышал, что вечный Господь Бог, сотворивший концы that's a ceiling